Йовасалусимас приятель, я вас приветствую, дорогие друзья. Диче амишит астас мфаца дунгвастр. Теварече тот, че се întâmplă ан политика молдовняска ан ултимили лунди дзели, паре держак, ну, есть и политика, да есть и касы дине бунь. Ce nu s-ar întâmpla în țară? Gaz cumpărat cu gaz dublu primăvară, diferite scheme de corupție, accidentul tragic de pe aeroportul internațional Chișinău, ceea ce s-a întâmplat la termoelectrică și toate videourile care le-am publicat. Ce nu s-ar întâmpla? Răspunsul puterii, răspunsul colectiv a puterii, a președintei Sandu, prim-ministru Recean, un fel de deputați a PAS-ului, inclusiv conducerea PAS-ului Igor Grosu, este, sau că e propaganda a Kremlinului, sau că e nu știu ce, deci sau sunt vinovați cetățenii, că nu bate vântul în Germania, deci se născucește orice, numai niciodată nu se recunoaște vina. Eu nu mai pot urmări unele declarații, necătând că am crezut că am toate tipurile de imunitate, prin ce am trecut prin timpurile lui Plahotniuc, toată propaganda, show-urile lui, pe urmă, atacurile în toate tipurile de campanie. Dar astăzi ei ne fac nebuni. Ba, doamna Sandu iese și spune că sunt vorbe goale și n-am văzut nicio probă, niciun document. Recean tași de mai multe ori. Odată s-a pronunțat că n-a ieșit eu cu gazul și politehnologii o dat din deget și tema s-a închis. Și după asta, Recean tași, el are și răspunsul, deși tași, că plohă găvăriu pe ruschi. Cred că asta e, nu știu. Așa lanț, văd că o fac pe specialiști. Și nu contează că e Andrei Andreiici, dominatorul, că sunt unii deputați sau chiar speakerul Parlamentului, președintele Parlamentului Republicii Moldova, tot el își încătemporar președintele PAS-ului, el nici nu știe cine a să fie bun locului. Important noi să știm. Deci, oameni buni, nu se mai poate așa. Noi niciodată nimic nu vom schimba în Republica Moldova dacă presa de partid o stacă când se întâmplă ceva în țară, ori să dea măcar ceva, măcar să arăte tipa la noi în țară o leacă democrației. Noi nu schimbăm nimic când nimeni în politică nu își va recunoaște greșelile, chiar care poate unele au fost grave. Of, să luăm pe rând. Ieri, Igor Gros, la emisiunea Nova Nedelia s-a Anatolem Golea la TV8. Oleacă zagăvăril по-русски. Și vă dați seama, pentru mine un om cu experiență, care eu îi citesc policenii, eu îi scanez, eu văd când un centimetru de șuric la Dudon tremur și eu spun că el trebuie să vă spui, vă trei minciuni. Eu știu când care transpiră și știu și răspuns are să vă dă chiar peste 4 ani de zile, deși nimic nu s-a primit la alții. Pentru mine Grosul ieri, când Golea tot încerca să-i dea o întrebare de el, dacă a învățat pe de rot atvet na rusca mezăche, că ta propaganda Kremlea, da, mușa să-l vedeți ca să public acest video. Prieteni, este un lucru foarte trist. Deci, o zis că el știe că cacaia bașnia Kremlea o pregătit propaganda asta a Kremlinului pentru usatei, că în Kremlin a schimbat video pentru usatei din 2015 s-au făcut 2023 și mai departe. Eu, sincer, mă gândeam să ies să-l iau pe Grosul de râdere. Eu vă spun că Ileanca, dacă era un simplu prim-ministru, Grosul nici nu e un simplu speaker, nici nu e un simplu președinte PAS. El e, pur și simplu, partii vatamată care va asigur eu că în viitorul partid nici n-a să regăsească și el nu se va numi PAS. Asta e o altă temă de discuție. Cumva și să o luăm pe rând ca dumneavoastră să priviți
шисегвенца, куж видео дела, куча декларат ель гросу, а ведец вёрот кап куады сюз пун конкуренц. Пёрмы ведец сурс или видео, материал видео, кусурс или дела Кремлина лугрос, раус менчонец, примели персуани дипи спать у фос советик, коряс и ведец амуша на час видео, шепи урмы вам айспун ев чава. Акума рук колледжей с порняска час видео, салвада та цара шепи гросу, шраспунсул мю пентру гросу. Первый диск там. Мы решение. Были с теплом, с газом, но вся эта критика, весь этот шлейф, все эти обвинения в коррупции, в злоупотреблениях, которые были еще есть. Вы знаете, что сейчас там термоэлектрика, мазут закопали и так далее. Ну, я знаю, кто там взял кадры с 2015 года и выдал за 2023 года. Ну, здесь много ума тоже не надо иметь. Весь вот этот, мозгов. Весь этот шлейф. Это говорит о том, что люди просто занимаются болтологией, манипуляций. Мы знаем, что это не без помощи российской пропаганды, не без помощи одной башни кремлевской. Да, мы, сам факт решения, которое было принято, предложить Андрею вернуться и занять пост министра инфраструктуры, для нас очень важно. Дорогой товарищ Сталин, кто подготовил Рената Усатова к операции «Мазут» в Молдавии? Конечно, Лаврентий Берия подделал видео, передал Усатому. Почему, спрашиваете? Товарищ Сталин, сегодня Игорь Гросу разоблачил операцию по мазуту. И что теперь делать дальше? Отправить Игоря Гросова на проверку, на кастужение. Пентруче. Пентр Патрие. Майя, мы с тобой. Раз Игорь Гросу, наш председатель парламента, вчера говорил на русском языке, я продолжу тоже на русском. Игорь Гросу, хочу проинформировать тебя, как двоечника, несмотря на то, что в биографии твоей читал, что ты являешься педагогом, я с уважением отношусь к педагогам, мои родители педагоги. Хочу проинформировать, что ежегодно 25 июля отмечается День памяти Владимира Семеновича Высоцкого, одного из величайших советских поэтов, музыкантов и актеров. Его песни и стихи нашли к сердцам миллионам людей, даже и он является популярным даже через 43 года после его смерти. Благодаря творчеству Высоцкого, господин Гросу, идиоты не могли нормально ходить по улицам, потому что они постоянно спотыкались о его стихи и падали. Вот так же вы упали вчера, сделав эти абсурдные заявления. И я такими же вам ответил и показал вам ваши источники. Вы понимаете, что сегодня в парламенте вы все, как говорил Высоцкий, слева бесы, справа бесы, нет по новой мне налей, эти снар, а эти с кресел, не поймешь, какие злей. Вот это про вас всех Гросс. И неважно, были вы пилидемистами, пасистами, и станете еще тоже налистами, заканчивается. И на парламентских выборах мы вам это покажем. Вы являетесь здоровым на голову человеком, когда даже ваш товарищ Сталин говорит о том, что вас нужно отправить в Костюжен. И я с этим согласен. Господин Гросу, я опубликовал видео с термоэлектрики. Потом я опубликовал видео в качестве HD. Я опубликовал модель телефона и все метадаты, доказывающие, что 8 ноября 2022 года ваши подельники, пасисты, чмошники, закапывали этот мазут на территории термоэлектрики. Я опубликовал разговор с трактористом, который признался во всем том, что делали по указанию ваших бездельников. Я вам назвал номер трактора, ТАП номер 567.
Трактор, господин Гроссов, это такая, является одним из видов специальной техники, которая используется при строителе, для строительных работ, когда что-то раскапывают, закапывают. И экскаватор по-молдавски. Это такой вот тот желтый трактор, который я вам со всей ответственностью заявляю, что начали покупаться в 2017 году в термоэлектрике, их в 2015 даже не было. Господин Гроссов, а если это пропаганда Кремля, если усатый врет, и какая вот башня, и вы знаете, какая там, мной там координировал, вы просто являетесь негодяями, подонком. Я не верю, что вы могли проработать хотя бы одним днем учителя. Потому что так мерзко врать. И все свои и воровские схемы, криминальные, все ваши проколы за вашей компетентности постоянно вешать на Кремлин, и ты повторяешь этого полудурковатого доминатора, господин Гроссов, это бред. Почему, господин Гроссов, термоэлектрика тогда во втором своем заявлении, когда увидели вчера мое второе видео, они взяли и сказали о том, что как бы они проведут внутреннее расследование. Да там нужно всех убирать. И этого Леву. И, кстати, господин Гроссов, хочу проинформировать вас, как спикера, бездельника, который даже не читает партийные чаты внутренние в партии ДУПАС, что принято решение Леву, исполняющего обязанности генерального директора термоэлектрика, прогнать с работы. Да, не признавать как-то, что усатый сказал и взорвал ситуацию под каким-то предлогом, так же, как вы убрали Ревенко. Почему термоэлектрика изменила позицию? Почему решили Леву уволить? А? Хотя меня ничего не удивит. Может быть, вы Леву вернете министром сельского хозяйства. Я сегодня из прессы узнал о том, что завтра должно пройти заседание комиссии. Комиссия Медиуласа, Блок Меньшинством парламент. В 10 утра собираются разные службы. Почему-то никто не приглашает, если вы хотите реально, депутаты там разных фракций. Да, я говорил, что я никогда не сяду там с Шориками говорить, но есть депутаты других фракций. Если вы хотите объективную картину, там без лайва в Фейсбуке и так далее, я приду и покажу. И покажу также вам документы, подтверждающие, как М40 мазут мешали с М100, что привело не к однократным, а к огромному количеству аварий и так далее. Приглашайте, поговорим. Симас приятень. Амруши оляк, как у вас ва радик диспозиция, кто с небу ништя. Врау саму сумяска активишлор. Динурашу Москва, Карило Гасет пи. Сорсели Луигор Гросс пи. Владимир Ленин пи. Иосиф Виссарионович Сталин. Ну, Логасет пи Берия Кумаленков. Да, да, Клугрос кум вай дори и дорди Маленков пай суит лафаца луспену. Ктаман аша лагуш, таман ла патрацели, таман камсам на куданс. Стимат, главный президенте Майя Санду, премьер-министр Ичан. Уари вой вапкац, сишиц публик, шесрекунаштис грешели каресли фачис, дар ос континуат сулуптац ку попор републичи Молдова, шку партиду ностру, каре ва есть и данцеле конкурент электорал, ку мизери ку фалсу, шку тот фачис вой, юну вас иншуар. Йону васын тащала рушкат ден Англия кавкалюк. Йону васын Платон, йону васын тремуратору додон шашема департи. Йон трудзе фрумос организат демократик асвин шасы сбурац каракетли ден тати функции лекари ли децинис. Хайдем ласац хайкой вары, йон селе клуме пин кончеде дар цинис минти квини тон. Ашак йон наса маяк чепт, ши нас ва пермит, кого из континуац матакац, ку мизерия инвентати ди потлогари воштри ди политехнолоч, ну мавой шти сварти бини карибани акитац, протекти пентру доминатор, пентру гросо еста, пентру шел тримитес пи гросо ла телевизор. Гросс требует ремисс урдент ла доктор ла костюжень. Ведеска де динчурут, шаванус принешти. Ам камеш кариоцинен камфос куденса ла домна бокзак. Майрам специалист ла денсан студиоу. Ваду кьо камеш аще сулягац кукола началом придюр. Ну птец, аше кумнул гасы звой плахотнюк дикэ сван дизель. Шпяист азвала рэд, шпякас аса ладук, ну нам азвала рэд. Укупацева дицара,
Шмайпцина пропаганды. Пропаганде ж вой держа руши и интересец, кто эти мизерли карли фачес. А меньше богуслав. Благодаря слатоцу сяры фрумас, всех поклонников творчества Владимира Высоцкого, сегодня день его памяти. Постараюсь сегодня попасть в Бельце на памятник, который ему когда-то построил, чтобы возложить цветы. Бельчане это делают каждый год, и не только бельчане. Всем хорошего вечера, пока.